Хочешь, я прочту тебе стихотворение, которое я ему посвятила? Последнее. Я так и знал, что ты пишешь стихи. Давай, читай. Не ходи к нему, быть беде. Говорят, и другое, разное. Но дороги ведут к тебе, даже если в сугробах вязну. Я природу молю об одном. Пусть пурга, не видать низги, заблужусь, не найду твой дом. Не услышу, зови, не зови. Но белее самой пурги я в окошко стучу устала. Я пришла к тебе, отвори. Я не очень к себе опоздала. Ныне вечер слеп и глух от густого снегопада. Падает лебяжий пух и кружится до упада. Ничего не слышно, тише, ни жилья, ни человека. Ничего не видно, лишь головокружение снега. Снегопад сплошной стеной. Я иду со снегопадом, оглянусь, а он за мной. Отвернусь, он снова рядом. Мы с тобой на коротке, мой постылый провожатый. Ты ведешь меня куда-то. Отвяжись, моя беда. Я забыть тебя стараюсь. Ты ведешь меня куда? Я одна не потеряюсь.